Вот такой вот пожарный Угольков пришел вместе с коллегами в гости к нижнечувским ребятишкам. Огнеборцы напомнили детям основные правила пожарной безопасности, подарили буклеты и памятки и рассказали, как действовать в случае возгорания. Вот это тушитель порошковый. Он предназначен для тушения всех классов пожаров. Значит, классы пожаров у нас А, Б, С, Е. Ну, соответственно, это... вот. Начинаем от твердых горючих веществ, кончая электричеством. Большой интерес у ребят вызвали спасатели. Они рассказали, какое оборудование они используют в чрезвычайных ситуациях, и даже показали его в действии. Госавтоинспектор провел для маленьких велосипедистов конкурсы и рассказал о правилах вождения двухколесного друга. Казаки показали мальчишкам и девчонкам, как правильно разбирать и собирать автомат, а желающие даже могли пострелять в импровизированном тире, а затем прокатиться по реке на лодках. Поехали. Видишь, какая красота. Зелень, ой, пристань. Организовал праздник для детей настоятель местного храма отец Александр Никитенко. Сам в прошлом милиционер, он не понаслышке знает, как важно для детей правильное воспитание. Поэтому и организовал 14 лет назад центр «Родник». Детки у нас ведь тут уже занимаются вот с 4-го года. Вот. И сказывается, естественно, это и на обстановку, и на климат в поселке. Меньше совершается правонарушений, преступлений. Вот. Дети учатся, как себя правильно вести в обществе. Вот. Самое главное, это в жизни, ведь знания они нужны, разные. Но самое главное знание – это поведение, как правильно себя вести. Праздники в Центре духовно-патриотического воспитания проводятся регулярно. У ребят сложились дружеские отношения и с казаками, и со спасателями. Служивые люди охотно приходят в гости к нижнечувским школьникам. Так психолог-спасатель Василий Лобанов в этот день был в форме брандмайора петровских времен. Солнышко светит, дети радуются. Все, что мы делаем сегодня, все во благо детей. Скоро у нас будет отмечаться Международный день защиты детей. И именно детям мы отдаем все самое лучшее. Праздник продолжался до вечера. Занятие нашлось и для малышей, и для ребят постарше. Не обошлось и без ставшего уже традиционным концерта. А обед на свежем воздухе с чаепитием и сладостями пришелся по вкусу всем без исключения. Наталья Литкевич, телеканал Юрган, Сыктывкар.